учителем английского языка. Сразу же подтверждение, да? Заслуженный учитель Российской Федерации, отличник народного Как мы собрали, сказали, я. Да, пожалуйста, Нина Васильевна, мы с радостью послушаем ваш рассказ. Да? В канун Дня пожилых людей мы хотим все вместе поприветствовать вас, да? Сказать вам огромное спасибо, да, за то, что вы согласились прийти и рассказать нам о своем жизненном пути, рассказать о том, что помогает вам в жизни, да? Выглядите прекрасно, изумительно, сохранять такую же бодрость. Пожалуйста. А где у вас зеркало? Тут что, женщина, что ли? Это наш прием. Я с улицы. Я вот Вы прекрасно выглядите. Так, ну здравствуйте, молодые люди. Здравствуйте, девушки. Ольга Игоревна, страшное дело, такие красавицы. Как вы только выдерживаете, работаете здесь. Да, действительно, меня зовут Нина Васильевна, но я не бывшая учительница. Бывших учителей, ребята, не бывает. Я вам точно говорю. Потому что, вот знаете, вот где бы ты ни появился, только раскроешь рот, всегда сразу говорят: вы, наверное, учитель. Боже ж мой, да, что ли у меня написано, что я учитель. Но я учитель настоящий, нынешний, пожизненный, и об этом, в общем-то, никогда не жалею. Издалека начинать. Я училась в обычной 75-й школе. Сейчас это кадетская школа. Какое было мое поколение? Разные ребята было поколение. Но была какая-то резкая граница на тех, которые никуда не шли, болтались просто так. И по вечерам даже в кармане, извините, с ножичком ходили. И другая половина детей, которые, наоборот, прошли через комсомол, занимались спортом, у нас тогда была прекрасная спортивная школа рядом, которые потом закончили наш факультет физического воспитания. Прекрасно всех их забрали работать в МВД, в КГБ. Они дослужились до высокого чина. Многие из них были в горячих точках потом, в Афганистане, в Чечне. Вот если вы будете гулять в парке Победы, пойдете по аллее Славы, вы, пожалуйста, остановитесь перед фотографией Евгения Родькина. Это мой и друг, и одноклассник, и потрясающий человек, который знал, что за Родину отдать жизнь – это не позор, это, наоборот, честь. Ну, а те остальные ребята, поскольку дело было недалеко после войны, они, понятно, кто попал в места уже столь отдаленные, кого, может быть, армия исправила, но это уже совсем другая история. В школе нас учили хорошо, но такого объема знаний, как сейчас вам, нам не давали, это точно. Тот минимум, который нам давали, программы-то были совсем другие. Мы знали железно, нас ночью можно было разглядеть цитаты Алчалина, Фаустова. Мы могли про Катерину с Просонья, героиню пьесы Островского «Гроза», рассказывать и так далее. После окончания школы, пройдя через Октябрятскую команду, через пионерскую организацию, через комсомол, я, не задумывая, пошла на ИЯС. То есть вопроса не было, куда идти. Вот так оно сложилось, видимо, судьба. И английскому нас так хорошо не учили, как вас сейчас учат. Не было ни интернета, никаких ни записей. Учительница английского языка, если дома мне пластиночку свою вставила, она протеряла пыль, ради бога, чтобы только никто не прикоснулся, как зеницу ока берегла. Но мне посчастливилось, я случайно в книжном магазине купила книжечку, называется «English Grammar in Patterns». Сидя на кровати, я ее проделала от корки до корки. Там в рамочке был образец, как употреблять в какое-то время, там, допустим, еще что-то, и система упражнений, без всяких даже правил. И когда я проделала эти упражнения все до конца, я поняла, что английский – это точная наука, так же, как математика, предположим. И все это зная, можно в легкую говорить на иностранном языке. Закончила КГУ. Ну, училась как? Все успевала делать. И тяжело поболела, пока училась, и замуж вышла, и сыночка родила во время учебы. Но, ребята, это мои личные проблемы, личная жизнь. Если я шла на занятия, будь то семинар, встреча какая-то, дискуссия, лекция,
я материал знала всегда на зубок. Я всегда готовилась, потому что есть такое понятие совесть человеческая. Я должна. Это стыдно. Вот так и вперед. После окончания института у меня, так сказать, мой бывший директор Анатолий Никандрович, он получал в то время 22-ю школу, мне было 22 года, и я пошла с ним работать в эту школу. Но мы уволились с ним в один и тот же день, ровно через 2 года, случайно. Он по нелепой случайности, а я потому что меня на кафедре пригласили и провели на ученом совете работать к ним в институт. И в этот же самый день, вот надо же судьба какая, меня пригласили работать в очень солидное заведение угол Ленина и Куйбышева. После очень жесткой беседы со мной мне сказали: вы нам подходите, но опять же совесть, которая вот всегда была, я сказала: я не могу к вам пойти работать, потому что мне только что, мне доверили, мне только что привели работать в Курганский пединститут на кафедру, и поэтому я буду работать, извините, там. Вот так моя началась жизнь в институте. Но я никогда об этом не жалела, что я пошла по своей специальности, потому что институт мне дал большие знания, у меня была возможность и несколько раз проучиться в Ленинградском университете имени Герцена. Там я сдала кандидатский минимум, там я написала автореферат для поступления в аспирантуру. Но учиться в аспирантуру я не поехала, ребята. По одной причине, когда я писала реферат, защищала там все это, я увидела, что идет жесткая борьба Московской школы науки и Питерской. И не дай бог, ну что такое наука? Наука – это истина. Я это так понимала в то время. И вдруг я должна отслеживать, а случайно там не написала ли я, не ссылаюсь ли я на какого-то московского ученого. То есть это как-то вот мне показалось не очень хорошо, мне не захотелось, и я уехала в пединститут. Нет, уехала, да, в пединститут снова работать. Вот, и там в институте случилось чудо. Там я познакомилась с абитуриентами 47-й гимназии. Ребята, вот когда сидишь на экзамене, да, ну приезжают ребята отсюда, из области, знания, понятно, слабенькие, их надо принять, они по целевому направлению, и вдруг попадается среди них вот такая жемчужина, выпускник 47-й. Они прекрасно все говорили на английском языке. Это были такие ребята яркие, вот сразу их видно, что это другие совершенно дети. И даже были случаи, когда мы ставили за ответ по-английскому, за хороший ответ, допустим, оценку 4, да, и хотели видеть этого человека своим студентом, а в аттестате у него оказывалась 3. О чем это говорило? О том, что учителя оценки ставили очень серьезно, очень строго. Никого здесь по головке не гладили, а требовали, чтобы дети работали, работали и работали. Потом я вот сейчас вспоминаю, когда мы были на встречах там в актовом зале, шли какие-то мероприятия, да, я Фрасин декан факультета всегда говорил: боже ж мой, ну где нам, немцам, французам, тягаться с англичанами? Ну кто мы, немцы? Оленинский район, Сапогульский район, а тут 47-я на сцене, там же Спичкин Александр Владимирович, я не знаю, слышали вы это имя или не слышали. Это ас. О, Господи, ну как же вы не слышали? Это наш ас. Это такой актер, режиссер, драматург. Это такой интересный человек, и он работал в нашей школе, и он вел театр «Арлекин». И я все думала: Саша Спичкин, боже ж мой, да что это за звезда такая? И один раз я увидела спектакль на сцене нашего пединститута. Я сижу и говорю: ой, кто этот молодой человек? А мне девушка рядом шепчет: это мой брат двоюродный, это была Галя Бубликова. А, нет, Галя, вспоминай, как родственница. Это мой двоюродный брат. Вот. И потом в школе здесь я с ним встретилась. Ребята, у него была мечта нашу школу сделать лицеем. Ну, так же, как Пушкинский лицей. И я помню первый набор в лицейский класс. У нас, вот, по-моему, даже вот здесь, в этой рекреации, была линейка, они читали клятву лицеиста, эти ребята. И я у них в 10 классе должна была вести, вот первый именно набор, я должна была у них вести домашнее чтение. И мне надо было выбрать какую-то книгу.
Ну, я пришла в нашу библиотеку, читать нечего, в магазинах, естественно, купить нечего. И я пошла в свой КГУ опять, в библиотеку. Листала, и я выбрала рассказы о Генри, не адаптированные для 4-го курса. Я не знаю, ребята, сколько они выписывали из моего домашнего задания новых слов. Полтетрадки, тетрадку, но они эти слова употребляли в речи. Более того, когда я подходила к 50-му кабинету, они выскакивали и говорили: еще немножко, не заходите, мы сейчас вас позовем. Я заходила, садилась, они меня усаживали, и там начинался спектакль. Вы не поверите, по минимуму костюмы какие-то, но там был и адвокат, и прокурор, и судья. То есть они инсценировали каждый рассказ. Я вот только вот так сидела и умилялась над этими детьми. Вступительный экзамен в институт принимали у них прямо здесь, в кабинете номер 34, напротив, кабинет математики. И они все показали хорошие знания, хорошие, отличные, но они поставили одну тройку. И мы потом им говорим: вы сейчас поставили самому лучшему вашему студенту оценку 3. Попался противнющий текст, где надо было прямую речь переводить в косвенную. И, конечно, Павел там сделал несколько ошибок. Они поставили 3, но мы убедили их, что это самый лучший абитуриент будущий. Они его приняли, он закончил с красным дипломом, и они его оставили работать на кафедре. Вот это вот школьная страничка. Чем я еще благодарна нашей школе? Ну, конечно, своими учениками. Я про них потом могу сколько угодно рассказывать. Я первая ласточка была, которая повезла детей в Англию из нашей школы. И там, ребята, я увидела, что мы здесь, в России, совершенно особенные люди. Ну, обыкновенный случай вот рассказываю. Вечером мы устали от наших детей. Елена Ивановна, Леночка там, Таланова, она закончила юридический, я ее позвала: Лена, поехали со мной в Англию. Поехали, Нина Васильевна. Мы пошли с ней погулять, просто погулять, с радостью, что нет этих детей. Да. Ну куда же от них денешься? Только мы выворачиваем, бегут радостные Вахтинская, Таня Криволапова: ой, Нина Васильевна, мы заблудились. Как заблудились? Где ваш адрес? А мы дома оставили, то есть те листочки, которые мы выдавали. Ну ладно, вот полицейский участок. Идем, заходим. Сидит полицейша, как в американском кино. Мы ей все это рассказываем красочно, как вот наши дети заблудились. Она там ха-ха-ха-ха-ха. И думаете, они нас довезли? Они нам предложили помощь? Ничего подобного. Наша-то милиция здесь бы, конечно, нас уже посадили и привезли, и помогли бы в этой ситуации. Мы через весь город, Гастингс, благо, что города там небольшие, пришли домой. Хозяева, ой, заволновались, как же так? Провожают нас, а мы взяли просто там листочек с их адресом, где они проживают, эти девчонки, и говорят: вот вы сейчас пойдете, если вот уже будет темно, если сзади там будут свистеть, будут там что-то еще кричать, вы так плотненько друг к другу прижимаете и быстренько идите, и не оглядывайтесь. А у самих 2 машины под окнами стоят. Да разве кто-то из ваших родителей так бы поступил? Конечно бы их увезли, конечно бы их обратно привезли. Да и мы остались без ужина все, потому что там ребята строго, в 6 часов не пришел на ужин, все убирается, все закрывается. Вот так вот, мои дорогие. Вот. И мы, значит, в ночь пошли с девчонками. Ну, благо, хорошо, что их еще хозяин встречал, был взволнован, мы их отдали и пошли обратно. И тут случилось чудо. Это была судьба. Ночью выскакивают 2 огроменных пса на нас. Красивые, ухоженные английские собаки. И мы, конечно, остолбенели, остановились, они подскочили, тут чего-то лают, не лают, прыгают на нас. И появляется хозяин, старик уже. Мы с ним заговорили, объясняем ситуацию. И он слышит акцент, понятно, слышит. И спрашивает, откуда мы? Мы говорим: из России. Из России. Откуда вы? Из Кургана, мы говорим, не надеясь совершенно ничего. И к нашему удивлению, он безумно рад, он кинулся нас обнимать, он кричит в восторге: Терентий Семенович Мальцев. Оказывается, он с нашим Мальцевым, вы знаете этого дедушку? Да. Ну, наверное, слышали. Академик, ученый в Шадринске. Ну, наверное, знают, извините.
Вот. И рассказывает, как он знаком с Терентием Семеновичем, как они были на выставках сельскохозяйственных, где-то там на съездах на каких-то. И мы стоим ночью, болтаем и болтаем, болтаем. Старушка его потеряла, выскочила, бежит искать своего мужа с собаками. Вот он подходит, она подходит, он ей объясняет всю эту ситуацию. И после этого, ну что там ночь? Что там кто-то свистит за спиной, что там устали, без ужина будем. Мы такие счастливые с ней, пришли домой, это же надо, в кургане. Мы вот имеем такого великого человека, которого знают даже в Англии. И много-много можно случаев рассказать еще, где мы действительно убедились, что наши люди – это люди с душой, с большим сердцем. И страна у нас, конечно, великая, и мы гордыми должны быть. Потом мы там были, всегда приезжали в Англию, когда у нас еще ничего не было, даже элементарного. И нам все время наказывали везде, когда мы получали там документы, лишь бы только дети ничего нигде не украли, лишь бы и так далее. Мы строго-настрого наказывали. И вот один раз тоже где-то уже в конце в магазинчик какой-то зашли, благополучно ушли, и вдруг бежит продавец, кричит на всю улицу: стойте, стойте, мы так испугались, думаем, ну все, вот оно случилось. Он затащил нас туда в магазин, мы не поймем, что происходит, он открывает все ящики, вытаскивает там футболки с российской эмблемой, вот значки какие-то на стол вываливает, оказывается, он коллекционирует всегда все вещи, все, что связано с Россией. Шапка там, помню, была. И мы выдохнули, я говорю: дети, там остатки наши какие-то есть, сувениры, быстренько вытаскиваем, все дарим ему, все благополучно, и мы как бы оттуда уехали. Вот. Еще вот, знаете, когда вот я сейчас услышала, что флаг будут вносить, потом гимн будете петь, думаю, как бы не испортить вот все это. И вспоминаю самый обычный случай. Семья, в которой я жила в Пуле, они позвали меня на выпускной вечер. Выпускной вечер начальных классов был. И вот мы туда приезжаем, в актовом зале сидят родители. Много англичан сидят. А мы приезжаем с директором той школы, в которой мы наших детей обучали. Он грузин, из России, 2 сына у него там прекрасно получили образование. И начинается выпускной. Все родители, как один, встают в актовом зале и очень серьезно поют гимн «Боже, храни королеву». На сцене портреты королевы. То есть патриотизм с детства там заложен. На сцене мюзикл, все очень серьезно, все очень классически, все очень интеллигентно. И мой этот директор, Гриша его звали, значит, Нина, вон директор школы стоит, пошли подойдем. Пошли, попросим, он тебя возьмет, ты останешься, будешь здесь работать. А я вот так вот стою, я помню вот это вот, смотрю вот на всех вот этих англичан и думаю: нет, я не останусь. Это мои, я люблю английский, да, я страну эту безумно обожаю, но они чужие. И я не хотя, конечно, там прекрасно все, но это не мое. Пусть она Россия дикая, но это свободная страна, это моя страна, и люди в ней необыкновенные. Вот, что вам еще рассказывать? Чем мы живем? Вот вы, наверное, скажете: профессия учителя, да как что-то хорошего. Зарплата небольшая, все одно и то же, вот работать там с детьми и так далее. Ребята, вот это ошибаетесь. Вот это необыкновенная профессия, потому что ты живешь с своими учениками. Вот, предположим, бах, звонок. Нина Васильевна, Даша приехала, я хочу с вами встретиться. Ну хорошо, Даша, в Парк Победы, а потом мама Мия посидим. Она сидит и говорит: я говорю: Дашенька, как? Она закончила наш ИНьяз. Здесь же параллельно она закончила у нас второе образование, факультет журналистики. А приехала она встретиться со мной уже из Праги. Она закончила Пражский университет, и ее там оставили работать, с 3 высшими образованиями. И она говорит: спасибо вам. Я говорю: да, Даша, я просто вас учила, и тебя просто, ну ты моя ученица. Она говорит: нет. Это вы повлияли на мой выбор. Помните, говорит, вы выходите из кабинета, а мы с Юлей Заур рыдаем у окна стоим. Вы подходите и говорите: вы что здесь сырость-то развели? А мы говорим: ну как, сейчас пришла Галина Григорьевна Князева и Ирина Владимировна, Каплина, они так на нас наехали.
Вы куда собрались? На лингвистику? Да вы с ума сошли. После вашей лингвистики вы будете обслуживающим персоналом. Вам надо идти на математику, вам надо идти на историю. Вы будете учиться в юридическом. Вы людьми станете. А вы стоите и говорите, вы чего? Вы их послушали? Да ни в коем разе. У вас такое будущее впереди, и вы нам начали рисовать наше будущее. Еще Ольга Игоревна подошла, что происходит. Ну и мы тут вдвоем так с ними поговорили, и Даша говорит, ну ведь так же все и получилось. У меня такая интересная работа в Праге, а Юля Заур в Германии работает, живет, она закончила немецкое отделение здесь, и все в жизни сложилось. Не проходит и неделя, звонок. Леша, дядя Леша, твой любимый, звонок. Он закончил юридический университет и адвокатом является. Но не за неделю, до этого осенью он приезжал ко мне еще в школу, когда еще работала в школе, и говорит, Нина Васильевна, у меня в жизни ничего не складывается, я не могу себя найти. Я говорю, что ты не можешь себя найти? Ну ты адвокат, у тебя образование, все. Он говорит, нет. Я говорю, ну что ты хочешь-то в конце концов? Он говорит, вы не поверите, я хочу духовенства, я хочу быть священником. Я говорю, бах, ты и верующим-то вроде никогда не был в этой жизни. А он говорит, вы представляете, я тоже занялся этим вопросом, откуда у меня это. И оказывается, еще даже во время революции у меня предки были священниками. Он говорит, ну вот, я говорю, ты что, за благословением приехал ко мне? Ну, тогда я тебя благословляю, но все равно человек должен заниматься своим делом. И вот он звонит после этой вот Даши и говорит, Нина Васильевна, надо встретиться. Я говорю, ну хорошо, мама мию. За тот же самый стол он раскладывает на столе сертификаты, диплом, фотографии, весь светится от счастья. Я говорю, что случилось? Он говорит, все изменилось. Никакой я не священник. Я нашел в интернете курсы в Прибалтике, где там американцы вели курсы, там и так далее, по английскому языку. Я взял отпуск на работе, рванул туда. Так было здорово, так было интересно. Они мне говорят, слушай, а ты откуда все это знаешь? Я говорю, да я еще свою учительницу все это выучила. Вот. Он закончил эти курсы, но самое интересное, мы-то сидим с ним, смеемся. Где по-английски, где по-русски. А там же днем-то никого не бывает с утра. Они все работники собрались там за своим столиком, вот так вот встали и на нас смотрят. Я говорю, Леша, мной скоро займутся серьезные органы, потому что я прихожу, какая-то бабушка за этот стол, и здесь мы ведем беседы и так далее, и так далее. Но после этого он немного изменил свою работу. Сейчас он оформляет все важные бумаги, документы на английском языке, ну и, конечно, которые связаны с его юриспруденцией. Утомила я вас, наверное. Нет? Ну, не знаю. Хотите, спрашиваете о чем-то? Если вас что-то интересует. Если что-то вас, если вас интересует, то можете спрашивать. Вот. Можете спросить о чем угодно. Я не являюсь членом коммунистической партии. Я вам честно говорю. Я могла бы быть по духу членом коммунистической партии. Это мои люди, это все мое было. Я пришла к этому сама бы. Но, к сожалению, партком так давил всегда. И мне это очень не нравилось. И поэтому я как-то оказалась не партийным. Вот. И так далее. Какие все хорошие. Спасибо большое. Да. Никогда. Есть вопросы? Лёва, вопрос? Я торопилась. Звонок будет через 30 минут. Тараторила. Нет, замечательный рассказ, правда, ребята? Да, я хочу сказать, что в Англии они очень строго своих детей воспитывают. Они их любят, но строгость присутствует всегда. И в английской семье строго, и там, где еще я жила, там итальянка, гречанка была она. Ребенок маленький за столом сидит, да? Но если что-то немножко не так, строгое сразу. Manners, манеры. То есть мы вас балуем, потом пожинаем плоды вот этого. Но с другой стороны, такова особенность, да, что это вот так вот все очень строго на самом деле. Нина Васильевна, огромное спасибо вам за рассказ. Фима, спасибо, что уговорил вам. Давайте я еще один случай расскажу. Значит, у нас в одной семье была хозяйка ирландка, а хозяин англичанин. Ему до нас никакого дела не было. То есть это
Вот так. А помните, «Унесенный ветром», вот она прямо вся вот такая. И вечером, значит, она говорит, устраиваем сегодня барбекю-пати там на лужайке у этого англичанина. Вот. Ну и мы, значит, устраиваем там вечеринку, шашлыки там делаем и кушаем. Девчонки наши из соседнего дома, хоть и маленькие, но такие талантливые. Хотите, гимнастику вам там будут показывать, хотите, петь, танцевать будут. И вдруг узнает соседка, что русские здесь, в этом доме. Она, значит, позвонила, попросилась в гости и приезжает. И вот она донимает меня буквально весь вечер, что вот она видела какой-то фильм, прекрасный, там такая красивая пара, танцуют, там такой вальс красивый, такой дворец красивый. Я думаю, я уже ей то, другое предложила, понять не могу, что она имеет в виду. Она говорит, стойте, у меня пластинка есть. И прибегает из дома, приносит виниловую синенькую вот эту какие-то вот пластиночки, которые были. Вот скажите, вы дома храните вот такие вещи? А она, англичанка, хранит, потому что она была очень впечатлена. Да, ну и все. И когда она поставила нам этот вальс, мы поняли, что Наташа Ростова танцует с Болконским вот этот вальс. И она хранит, и всю жизнь она помнит вот этот эпизод. Представляете, как это здорово. А звали ее Attractor. Наверное, от слова to attract, привлекать. Наверное, она была привлекательная. Но дети-то наши тоже сообразительные. Говорят, Нина Васильевна, ну что, трактор-то сегодня к нам придет? То есть они поставили артикль и слово tractor. И с тех пор они, как жаль, мы уезжаем. Надо бы еще и попрощаться с трактором. Вот так вот. Напоследок вам такой вот рассказ. С праздником вас наступающим. И Ой, ну, Саша, спасибо. Ну, Спасибо.